Сегодня утром, где-то в районе 8.20 утра, мне позвонил господин Корман и сообщил, что неизвестные люди, вооруженные в балаклавах, пытаются взломать ему двери. Поскольку я живу с ним реально через стену, мы с ним соседи. я вышел, там стояли люди, которые не представлялись, не показывали ни одного документа. Они все были одеты в разную форму. У них был полный боекомплект. Их было порядка 10-12 человек. И с ними находился какой-то прибор при помощи которого они пытались взломать двери. Я попросил представиться человека в штатском, который был у них за старшего. Он представиться отказался. Они меня оттеснили, взломали двери и без объяснения причин увезли Корбана в неизвестном направлении. Мы считаем, что это похищение человека. Более того, только сейчас стало известно, что якобы он доставлен в Генеральную прокуратуру. Где он был все это время, никому не известно. Сегодня прошли обыска в квартирах, офисах, в коммерческих предприятиях. По какому принципу эти проходили обыска, мне до сих пор непонятно. И в настоящий момент обыск проводится у меня в общественной приемной народного депутата. Там были три неизвестных человека, которые отказались представиться и которые неизвестно, что там делали, неизвестно, что туда занесли и неизвестно, что оттуда вынесли. После того, как мы их засняли на мобильный телефон и выложили в интернет, пользователи определили этих людей, это три следователя Генеральной прокуратуры. У меня очень мало комментариев по поводу того, что вообще происходит. Могу сказать только одно, что такого правового беспредела, ну я скажу, я не видел ни во времена Кучмы, ни во времена Януковича, это, это невероятные вещи. То есть, это реальная вакханалия. То есть, что они задумали, я не понимаю. По моему мнению, как народного депутата и по мнению нашей политической партии, это однозначно является продолжением политических репрессий. Тынично представители службы безопасности Украины, представители Генеральной прокуратуры пытались объяснить без каких-либо подробностей, что происходит, якобы, что разворовывался фонд обороны Украины и прочее, прочее, прочее. Ну, я вам скажу так, мне абсолютно лживые и абсолютно безумные заявления комментировать очень тяжело. Поэтому мы сейчас собираем людей в городе Днепропетровске, мы хотим с ними поговорить. Мы не будем захватывать никакие административные здания. Мы не будем проводить никакие насильственные действия, потому что мы понимаем, что корень зла находится не в Днепропетровске. Мы объявляем всеобщую мобилизацию, и наша партия будет выводить людей на улицу в городе Киеве. И там посмотрим, за кем правда.